Приправы, чесночок, соль. Для мяса специальная приправа у мамы, потому что она сейчас маринует мяско. Это будет мясо в фольге, нет, это в рукаве, а это в фольге. У нас подготовка к Пасхе, поэтому сегодня надо все замариновать, сделать, что завтра уже все было готово и просто отправить в духовку только осталось бы. Маникюр сделали друг другу. Ну, Вика мне с покрытием сделала, а ей она не захотела, чтобы покрытие было. Соня сделала осьминога из ниточек, сама придумала. Ну, глазки мы ей наклеили. Ну, классно? Хорошенький. Так, а мама в это время продолжает заниматься мясом. Она его отбила, порезала, отбила слегка. И маринад, чеснок, майонез, приправы и соевый соус. Теперь вот так вот все в фольгу и в холодильник. Я уже в машине. Мы сейчас, в общем, первым делом поедем в церковь. Нам надо узнать, когда освещают яйца. Потому что надо вообще записывать такие дела. Мы 2 Пасхи в России встречали. И я помню, что первый год мы буквально там успели, уже батюшка уходил. И мы прям, вот он нам осветил персонально, да, вот яйцо пошел навстречу. Это было прям на Пасху. А второй год, я точно помню, тоже, по-моему, 1 раз в день на саму Пасху освещают. Но что-то мы тоже говорили, что нужно накануне Пасхи, перед Пасхой, заезжать в церковь и освещать яйцо. С чем было связано, вот опять же никто не помнит. По-моему, то, что в час дня, что ли, освещают, а надо-то встать, разговеться, и ты до часу ничего не ешь, надо же яйцо сначала съесть. Вот что-то, короче, у нас что-то там было. Просто прожив в Казахстане там 25 лет, у тебя там в памяти из года в год, из Пасхи в Пасхи остается так, что у нас там была церковь в Рудном, и просто приезжаешь в любое время в саму Пасху, и просто каждый час освещает батюшка куличи и яйцо. До 2 дня, что ли, это было. Прям чуть ли не с самого утра начиная. Каждый час люди подходят, потоком идут, и он освещает. И ты точно знаешь, что в саму Пасху ты смело можешь приезжать в церковь. Я помню, что здесь другая какая-то система. Ну, вышибла из памяти у всех, хоть ты лопни. Поэтому сейчас в церковь поедем первым делом узнать. Либо нам сегодня быстро надо уже красить яйцо и ехать освещать, может, сегодня вечером. Либо все-таки мы саму Пасху завтра, 5 числа, осветим. Ой, и Вика пришла. Так, машина у меня прогрелась, открываю ворота и поехали. Вызвался на мойку вчера или позавчера и прочее, в общем, все отменил. Потому что мы как запишемся, обязательно вот такой дождь идет. Так, в первую очередь на Валберес. Там Сонечке конструктор пришел, очень интересный. Она по схеме сама его полностью весь собирает. Уже один приходил. Эти морские животные, а это просто животные домашние. Ждет, не дождется этот конструктор теперь. На Валберес, сказала Соня, сразу же. Точно, я говорю, в церкви сейчас. Нет, сразу на Валберес. Она сейчас напомнила, сейчас мне выходила. Я говорю, ну, маме, перечислила, куда мы едем. Все же записали. Да. А на Валберес, да? А она сразу кричит, сначала на Валберес смотрите, не забудьте. Точно. Сейчас завезем ей конструктор Валберес, вон отсюда, видать. Ой, слушай, такой цвет классный вообще. Что-то Прям такой, прям желтый. Она вот сейчас на вот эту погоду, вот этот костюм, +7, теплый, как шуба. Штаны-то я ношу. Ну да, я вчера вот ветровку одела, эту демисезонную, надела. Я задубела вчера, вообще так холодно мне было, я сегодня поэтому прям в куртку уже нарядилась. Прогреваться, да, надо? Не, пристегивайся, сейчас будет пикать машина. Заехали на Валберес, Вика уже понесла конструктор Сонечки. По-хорошему надо, конечно, заехать и купить вот эти вот коврики вот сюда. Потому что папа только сегодня помыл коврики. Машина-то сама грязная, а коврики чистые. Но они сейчас тут же, пока дождь, будут такие же мокрые. И лужа будет. Наверное, вон там магазин кореец у нас есть. Сейчас заедем, там коврики возьмем. Если есть. +5 на улице у нас. Ветра вообще нет, поэтому хорошо. Ну, понятно, дождь идет, ну и пусть идет. Самое главное, ветра нет и относительно тепло, +5. У нас зато нет снега, как в Тюмени. В Тюмени вчера снег выпал. Ой, я воду пила. Вот сюда подъехали, прям рядом сельский дворик. И... ничего, значит, нет. Ну, я сильно удивилась, если бы что-то мы смогли купить сразу в каком-то первом попавшемся магазине. Нет. Нет, да, такого? И даже
никогда не было. Ну ладно, автозапчасти чисто. Ну, мы поехали не сразу на ту сторону, ну, у нас список большой, а едем, да, в объезд по, ну, на Анисимовку мы так за молоком ездили обычно. В общем, подписчики написали, что здесь по Анисимовской улице где-то открылся новый магнит, и у вас, говорит, там на вашей стороне есть строительный двор. Вот по дороге надо проверить. Ой. А то, может, мы зря, да, так далеко за город Да, ездим. что-то смотри, вон, это ж тогда не было этого, вот с левой стороны. Что-то здесь открыли. Все, Анюта, ты представляешь, вот спасибо людям, как они вот нас Спасибо, да, вот в маленьком городе живешь и не знаешь. и не знаешь, да. Вот строительный двор, смотри. Все, надо знать. Все, конечно. Ну, какой-то магнит старый. Слушай, надо будет Магнит. сюда потом заехать. Строительный двор. Слушай, ну хорошо. Спасибо, что вот написали. Мы живем, да, в Елуторовске, даже знать не знали. Мы вчера только здесь ехали на заправку, не обратили внимания даже. Нет, Нормально? мы не здесь ехали. А вот на днях мы здесь же тоже по этой трассе ехали. Да, Да, слушай, мы по этой конечно. трассе ехали вчера. Слушай, сам дурак называется. Ну, дурак, сам дурак. Мы разговариваем все время, едем, о чем-то говорим, и вот я вперед, ты там, наверное, на меня. Да, да, я вспомнила, что мы же на заправку сюда ездили. Мгм. Классно? Ну и все. Можно даже туда не ездить, на ту сторону практически. Все здесь есть. Да, все магазины здесь у нас уже есть. Церковь самое главное нам. Шторы так блока. А, нет, блока. Вот, например, о чем мы болтаем, да? Ну, к примеру, сейчас едем, о том болтаем, что сейчас наступает жара, и нам, по идее, надо, вот где терраса у нас есть, здесь заказать шторы. Такие шторы, они террасные, тяжелые, влагоотталкивающие, ну, в смысле водоотталкивающие, вернее, и грязеотталкивающие. Наверное, у кого есть там террасы, что-то там, балконы, возможно, какие-то, знают, о каких шторах идет речь. И надо телескопическую туда трубку. Где ее взять теперь от столба до столба? Ищем. Вот сейчас Вика по Валбересу смотрит, ищет по Есть сайтам. только для ванны и для пылесосов. Все на этом. Для ванны, для пылесосом такие трубы. Ну, надо какую-то, ну, палку же, это некрасиво будет, черенок. Что это за ерунда? Ну, вот вообще, едем, говорим, потому что где-то утром выйти, чай попить, а там солнце как раз с утра такое прям встает солнышко и жарко. И вот нам надо такая, в общем, штора, ну, к этой шторе штора есть, а попробуй догадайся, какую трубку туда сделать. Там 3 метра, наверное, есть. Да, вот здесь вот можно прочитать расписание 5 мая в 12:00 освещение куличей. А сегодня 4-го. Сегодня 4-го нет, что ли? Нет, есть вот в 10:00. Вот в 10. Ага. Нет, сегодня было 8:30, 8:30. Ну все, тогда завтра, получается, к 12 надо будет приехать. 12. И вот здесь на площади самокаты, электросамокаты. А, смотри, по всему городу, значит, расставили. 3 дружных друга стоят. Да. Ну вот в этот новый магнит мы свой приехали, в котором ни разу не были. Интересно посмотреть, и заодно нам надо огурцы, фрукты, чернослив купить. Думаю, здесь все должны сделать. О, людей много. Чернослив по 54 рубля. Ой, упало, по-моему, что-то. А я хочу взять редиску по 130 рублей. Мы просто ее не в салат, ничего, а вот так едим с солью. Нравится. Да все, наверное, хватит. Это, да, ты прям хорошо набрала. Слушай, я здесь арахис возьму. А, давай арахис бери. Да, здесь арахис по 45 рублей. Это дешевле, чем светлым темным. И мама вчера, в общем, взяла фисташки по 180 премиум, а здесь по 140. Эх. Огурцы. Огурцы вот такие берем. Не вот эти лысые, которые, а вот с пупырышками. Вкуснее они. Яблоки взяли Гала по 160. И что еще надо? Бананы у нас почему-то пропадают. 2 банана черных лежит дома, никто не ест. Еще одни огурцы взяла. Аллергия на бананы. Да, у них что-то аллергия на бананы.
Соня их что-то не очень ест, наелась, наверное. А твой любимый сыр? Как раз акция. Ветчиной. И все, по-моему. Давай сметану еще возьмем. А то сметана пойдет и в окружку. Она пошла? Нет, нам надо 20%. Вот это тоже хорошая сметана. Срок годности до 23 мая. О, говорила же ты мне, запиши. Я даже не записала. Угу. По 65? Да, так Угу. И хлебцы молодцы. Так, по 70, и сейчас на них акция. В фикс-прайсе были хлебцы молодцы, но так они быстро там исчезли. Теперь не продаются. Ну все, на кассу. А, слушай, ну это где ты сою брала? Давай там посмотрим. Чипсы из этих листов нури. Такие классные, вкусные. Они? Морская капуста, да. Надо фикс-прайс. По 60 рублей. По 34? Да, фикс-прайс. Ну все, поехали. Фикс-прайс. Возьмем прям 10 пачек. Ой, такой новый магнит. Еще краской пахнет. Ой, с праздником, с наступающим. Такие продавцы, кстати, бодрые. Туда-сюда, туда-сюда. Прям, ну, бывает прям такое спящее царство. Вот прям все медленно, все. А бывает вот так в этом магните. Молодцы прям. Новый магнит, может быть, самых хороших продавцов сюда отправили. Прям бодрые. Фикс-прайс за чипсами. Ой, чебуреками. Чебуреками, да, на всю улицу. Это, а мы вот эти чипсы стали брать нори. Ну, это мы чипсы их так называем. Мы как их обнаружили с определенным напиточком, это очень вкусно, очень. Мы вообще перестали чипсы покупать. Вообще не покупаем обычные чипсы вот эти. Только вот эти вот нори. Но это и полезно, и реально вкусно. Сейчас я покажу их. Вообще не отличается от тех, которые... Вот. Вот и все. Видишь, прелесть какая. А давай какие 10 штук права на пробу? со вкусом кимчи. Они те вкусные. Ну, давай кимчи бери. 8 штук. И пару таких. Устрой быстро выходит, взяли на стол. И вот вязаную картинку Сонечка заинтересовалась. Вот это хорошая идея для ребенка. Полностью сама все делает, даже не надо подключаться. 106 рублей. Ну, с карточкой фикс-прайс. Ой, коврики надо посмотреть в машину. А если не фикс-прайсе, где еще могут быть коврики эти? Надо заехать, потому что я сколько повыходили, у меня там лужа прям уже на ковриках. Нету, да? А ты же на Валберсе выписывала? Те, да, но сейчас пока я выпишу. Дождь-то сейчас идет. А, вот такие, давай. А, ну ты чё, я обрадовалась, думала на самом деле. Корыто, ага. Такие. Ну. Ладно. Потом вот сюда надо будет, конечно, зайти. Нам надо, где брусчатка, полностью протравить всю траву, чтобы она не вылазила. Потому что потом брусчатку подметай, не подметай, хоть как ты ее красиво приводишь в порядок, там очищаешь. Но если есть трава, вид такой неухоженный. Вот надо пролить какой-то отравой, чтобы трава там не росла просто.
Но так как сегодня у нас подготовка к Пасхе, нам надо быстрее домой. Яйца красить, творожный куличик делать. Ну, творожную Пасху. Мама, наверное, тесто уже поставила, скорее всего. На окрошку все чикать. На салаты. Ну, в общем, готовится. Поэтому сегодня нет времени, чтобы там смотреть что-либо. А там так интересно. Заходишь в этот магазин и хочется все поразглядывать. Дождик прекратился. Такой сильный был. А здесь вот Данон. Вот так вот 2 елки. Вот прям с корнем выкорчевала. Это у нас был на днях такой ураган. В Тюмени, да, вот мы когда ездили, ты говорила, там и мусорные баки попереворачивала, какие-то там заборы посносила. Вот у нас здесь тоже такой ветер сильный был. Вот, пожалуйста, елки. 2 елки лежат на здании. Так что, да, рядом лучше не сажать такие деревья. Да. И возле дома, когда сидит елка, точно такая же история может произойти. Елка бабахнется на дом. Как за нашу елку нас распяли. Вот один из причин, которых мы и боялись. Одна из причин. Я освободилась и хочу уделить внимание Сонечке. Как все знают, Соне 5,5 лет, и она просто обожает конструкторы различного характера. И покрупнее, и помельче. Она просто обожает их собирать. И в этот раз на Валберес конструкторы, и привлекло мое внимание именно конструкторы Kubrix Kids. Почему именно они понравились? Ну, тем, что, во-первых, есть огромный выбор. Я вот выбрала подводный мир. Можно выбрать машинки, монстрики, животный мир. Ну, то есть все по интересам ребенка. Во-вторых, мне очень понравилось то, что здесь мы сможем с Сонечкой собрать фигурки. Мелкие, а потом что-то она сможет собрать одну единую какую-то фигурку, ну, подключая уже свое воображение. Ну, и еще есть огромный плюс. Я думаю, это оценят не только родители, но бабушки и дедушки в том числе. Дело в том, что в этих конструкторах есть видеоинструкция. Я сейчас обязательно хочу показать, каким образом это работает, потому что, ну, не каждый понимает, о чем речь. Вот здесь есть QR-код. Навожу на QR-код, и меня выбрасывает вот сюда на сайт Kubrix. Это у нас наборы, выбираю именно наборы. И вот смотрите, сколько есть наборов, да, мир букашек, жучков, царство животных, мир динозавров, мир роботов. Вот сколько серий можно, да, выбрать, любое по интересам вашего ребенка. У нас, допустим, подводный мир. Я его выбираю, и вот в чем и есть интерес, в общем, этого конструктора в том числе. Что, допустим, я могу совместно с ребенком собирать все полностью, а еще удобнее, допустим, можно будет, я поставлю хоть на телевизор, вот на телевизоре, да, у меня сейчас там есть уже картинки, что, допустим, на планшет, что в телефон. Я могу поставить play, и здесь начнется, в общем, подробная видеоинструкция, как собирать все. Здесь у нас будет кит, рак, рак-отшельник, летучая рыба, морж, кальмар, касатка, скат, дельфин, тунец, краб, акула-молот и королевская креветка большая будет. Вот такая вот собрана конструкция. Все. И будет видеоописание, как это собрать, ну и еще и рассказ о каждом абсолютно, кто находится в подводном мире, каждом обитателе. Я думаю, это не только развивает моторику, да, ребенка, но еще и эрудицию. Ну вот и все, открываем, дочь. Да, открываем. Открывай. О, все по пакетикам отдельно. Раскладываем. И каждый пакетик подписан. Вот, допустим, кита собирать. Ой, такие детальки все, смотри. Вот это, кстати, очень удобно, что все на русском языке подписано, и каждую детальку собираешь отдельно. Ну, с чего начнем? Сегодня давай с кита. Кита. Вот, и здесь видеоинструкция. Да, вот сейчас начнем вот так вот. Раскрываю. Видеоинструкция тоже здесь. Хорошая идея. Так, приступим. Давай, раз ты уже открыла, это у нас, знаешь, с чего мы начнем? С кого, вернее? Акула-молот. Здорово. И бумажная инструкция, кстати, вот. Не только видео, да, инструкция есть, но и бумажная. Все ребенку, все подробно разъясняется.
Такие цвета приятные, не кислотные, такие приглушенные. Супер, начинаем собирать тогда. Сколько глазок? Вот смотри, один. Ну, вот, фигурку такую ищи. Ага, выкладывай. Так, Так. ручка такую. Угу. Две таких. Два таких. Две таких. Ага. Так. Ну все, Соня по схемам сама все собирает, она потому что все это знает, любимое дело ее, поэтому выбирает. Вот начала собирать. Кстати, детали вообще не пахнут ничем, очень легко заходят в пазики. Ну просто бывает такое, что покупаешь конструктор, они вылетают, либо плотно не садятся. Здесь прям хорошо детали садятся плотно. Ну все, продолжает, думаю, сегодня тебе это будет очень надолго занятие. Акула-молот практически готова. Что еще я заметила? Есть демонтажный ключик. В общем, абсолютно каждому набору он идет. Я думаю, родители, которые собирают с детьми конструктор, знают, что где-то разъединить детальки каждый раз берешь в руки нож. А здесь есть ключик. О, красиво! Дальше какой будешь собирать? Дальше китика моего любимого. Кит? Давай, кит. Ну все, занимайся тогда. Я делами тоже своими позанимаюсь. Их надо две, честно. Хочу сказать, то, что я обязательно ссылки оставлю ниже в описании под видео, чтобы вы тоже смогли порадовать своего ребенка. Классная коробка, кстати, такая компактная. Ее можно и с собой брать куда-то в поездке, да, чтобы ребенок всегда был занят. И как подарок, кстати, тоже можно рассмотреть. И цена у него очень приемлемая. Ссылки ниже в описании под видео. Так, собираем. Собираем. Вот подводный мир. Соня собрала уже все полностью. И начала собирать уже следующий наборчик. Мы сейчас будем с тобой яйца красить, хорошо? Давай сейчас все приготовлю, их сварю. И начнем, как в прошлом году. Хорошо? Ты следующий собираешь, да? Ты белочку собрала уже? А теперь кого ты будешь собирать? Черепашку? Ну давай, пока яйца будут вариться. Ага, ты там читай. Прочитай черепаха. Почитай все пакетики полностью. Ну, в этом году мы будем красить вот 20 яиц. Я их достала из холодильника, чтобы они теплые стали. И вот красим уже, как, по-моему, 3-й год. Вот такой краской. Это просто ампулы, капаешь на горячее яйцо, растираешь и все. И яйца готовы. Раньше, конечно, красили и в луковой шелухе, и, по-моему, такие краски были. Там уксус, вода. Под каждую краску отдельная емкость. Было очень неудобно. Вот с ребенком прям вот хорошо вот такими красками именно красить. Вика на окрошку режет все. А я смотрю, что от дождя-то капли опять Знаешь, будут. какой ливень был? Ты не представляешь, да, мам? А, у меня там окно закрыто, я даже и не слышала. Там звукоизоляция по крыше хорошая. Хотела уже а яйца холодные, я их согревать поставила, сейчас потрескаются все. Поэтому немножко отложилось. Второй раз подойдет? Второй раз подойдет, и потом будем печь рулеты и куличи. Какое хорошее тесто. Слава богу. А холодец мама в этот раз в мультиварке решила приготовить. Но визуально, по-моему, все этот посмотрели, тоже мягкое-мягкое мясо. Первый опыт наш такой, именно в мультиварке делать холодец. За 90 минут. Какой За 90, да? Угу. Слушай, так удобно. Здорово. Ой, ну теперь можно и погулять с удовольствием, да? На улице, видишь, какое солнце. Резиновые сапоги обула. Ну, сейчас папа с ней погуляет. Мы пока будем свои дела вот эти вот делать. Хозяйские дома. Беседку потом надо будет покрасить. Папа там вот эту вот, которая балка, укрепил ее. Но это когда уже погода у нас установится. Мама там будет печь на том столе. Мы ее полностью освободили. Сами сюда перебазировались. И сейчас я буду на салат крабовые палочки все резать, а Вика продолжит на окрошку. Ой, мама опять говорит, ой-ой-ой,
Ух ты! Ой, слава богу. Второй раз тесто подошло хорошо, дай бог, сейчас все вот это рулетики, куличики, все будет правильно. Этому тесту уже 43 года. 43 По года. рецепту, да. Это мне давала еще в Узбекистане мы жили, моей подруги Любы, мама Марина Михайловна, Царство Небесное. Вот она мне давала это тесто. И я пользуюсь уже столько лет им. Да, я себя сколько помню, мама всегда только по этому. Да, из года в год одно и то же тесто. Не меняем вообще, только это тесто. Я, кстати, тогда в телеграм-канал сейчас напишу подробный рецепт. Это вот, ну, вот реально вкусно. Вика говорит, ты поправь, потому что не каждый понимает, что за телеграм-канал. Телеграм-канал у нас еще есть. Под видео в описании всегда ссылку закрепляем. Но если через поисковик телеграм искать, также телеграм-канал. Просто в поисковик Гусариха вбиваете, и там телеграм-канал. Вот, оно, в общем, рецепты все, наверное, как известно, да, передаются из поколения в поколение некоторые. Я вот могу сказать, что это тесто, да, это которое у нас просто уже, ну, 43 года, это же не шутка, разумеется, и мы так делаем. Вот когда отдельно жили, именно по маминому рецепту, и сейчас вот, слава богу, вместе живем, тоже есть такое счастье и возможность, что мама делает именно это тесто. Яйца свежие. Тяжело, да? Да, видишь, Это надо домашнее все-таки тогда яйцо. проверить вот этот вот на этом яйце лайфхак. Мама какой-то способ, говорит, я видела по телевизору. Берешь все яйца, разбиваешь, в воду кладешь, и они тогда очищаются хорошо. Сейчас будем пробовать. Надо проверить, ну. Боже, их еще ополаскиваем. Ну да, кстати, на самом деле действует вот этот лайфхак. Да, просто они скользят, хорошо чистятся. Ну как, не все, конечно, но вон, смотри, как у тебя. А, ну и что, да. Не, надо было, наверное, так не торопиться. Я аккуратнее. Мгм. Не, некоторые, да, некоторые действительно получаются. Хотя вот когда сухое яйцо чистишь, оно, ну, Тормозит. да. Все равно есть действенный способ. Ну и видишь, ты его сразу ополаскиваешь. Там же мы потом так все вместе ополаскиваем. Здесь аккуратнее. Да, чтоб скорлупа не попала. ополоснуть их. Ну да, есть что-то, можно так. О, вот это хорошо вообще. Ты только яйца сама везде порежешь своим суперспособом. В этом, как это называется? Ну вот это вот, яйцерезка я и режу. Яйцерезка, она его как-то Прям раз. Сейчас кладет. так сказала, как будто я глазами посмотрела и тут порезалась. Слушай, ну а я его кручу-верчу, у меня все равно так не получается. А ты сейчас за 5 минут и в окрошку, и в салат свой с этими крабовыми палочками. Ты достала крабовые палочки? Нет. Нет? В морозилке? Да, сейчас надо достать. В какой морозилке хоть лежат? Не знаешь? Крабовые палочки? Да. Большой. Мама все знает. Мама все у нас знает. Вот все, да, я не знаю, до иголки. Потому что мы тогда как раз они приехали, мы продукты и мы с тобой дальше поехали. Мама разложила, видишь? Память хорошая. У Сони память, кстати, я так понимаю, в бабушку пошла. Слава богу. Хорошая память. Я на салат с крабовыми палочками все режу. Все, снег идет, все. Снег пошел? Вика убирается. Меня не красила яичко. Нет, еще не красили. Я тебя ждала. Давай, все, заходи. Так, это вторая партия рулетов. Одна стоит в духовке сейчас. Ну, просто я открывать не буду, чтобы они не присели там. Мама еще вот такую начинку делает с изюмом. Это для куличиков, да. Это вот, в общем, мы такие выбрали. Куличики будем делать в этих формочках. Ой, наверное, пылесос шумит. А вообще покупали вот такие и вот такие. Но те выбрали 3, которые нам как-то, ну, больше всего приглянулись. И да, папа быстро там, наверное, что-то укрывает, закрывает, потому что снег с дождем был. Но опять же, вон уже вдалеке. Все ясно. Погода, в общем, такая контрастная у нас. Это изюм, там чуть-чуть муки. И вот так вот раз. И такой колобок получается. Так, ну вот как яйца, Анюта. Ой, Туда-сюда. ну ты уже на последнем яйце пришла. Да, так ты быстро их, я даже не успела оглянуться. Я вообще сколько пробовала на нее, у меня соломкой У получается. меня 2 яйца таких осталось, которые не... Ну, давай покажу. Вот они получаются вот так вот.
кубиками. Ну, прям кубиками такими, как и колбаска порезана. Такими, не крупными, не соломкой. Вот так вот. Ну, а может, все знают? Ну, ладно. Ну, может Ну, быть. кто-то не знает, я тут, например, вот видишь, у меня не получается, я знала, ты мне как-то показала, я знала. Один раз сделала правильно, второй раз начала делать, все, и скрутила это яйцо и порезала соломку. Вот-вот. Ты порезала соломку. И у меня такая же история. Я кручу, верчу его, и так у меня соломкой получается. На доске тоже не вариант, потому что оно рассыпается его туда-сюда. Ну, понятно, что надо было бы, там, возможно, помыть все, чтобы это было красиво, но показываю так, как есть. Вот чуть-чуть я вот уже все нарезала. Ну, короче, вот яйцо положили, прогнали, перевернули, положили. Это получится соломка, если я так Да. его брошу. Теперь я его вот так переворачиваю на третий раз и еще вот так поперек. Раз. И всё всё. кубиками. И вот кубиками. Все яйцо кубиками. Да таким кубиком, которые вот как надо кубик. Угу. Так, Сонечка принесла, да, свою поделку, глазик отпал. Там глазик она Угу. сказала. На суперклей клеила и не держится почему-то. Видела заставка какая красивая? Я поставила. Со звуком, да? А я еще думаю, откуда так, как будто костер горит, и что-то трещит. Оглядываюсь, ничего понять не могу, со звуком, да? Решили Ой, хорошо. смотреть никакие передачи. Ни передачи, ни, ну и сегодня песен-то нельзя же слушать. Чтобы не грешить. Да. Слушай, Что ну там, грешить, да? там служба шла, и Ну, этот, да, сейчас. понятно. Ну, не смотрели, что. Не, ну да, сейчас я живу. Так, все. Теперь что сюда? Картошка, да? Картошка не остыла, она прям еще горячая-горячая. О, вода закипела. Рулетики. Ой, там пикает сейчас. Это пикает, что пельмени надо доставать. Сонечка пельмени именно захотела. Еще один рулетик. И вот такие булочки Соне мама наделала. Ага. Потому что она подбежала, говорит, мне именно булочки надо. А так вообще у нас в первую очередь уходят рулеты всегда, а потом только булочки. Вот эти вот без начинки булочки. Ой, попадает. А это чуть-чуть с начинкой. Вдруг захочет с начинкой. Холодец мама сейчас будет делать. Это здесь только говядина и курица. И все, другого мяса нет, да, мам? Да, Угу. Сережа домой зашел, я ему лапки, ну еще до дождя это было, протерла его всего, в общем, обтерла. Вот так эти салфетки, вот эти обычные, отрывные такие. Потому что как-то думали, что я влажными салфетками его протираю. Нет, это просто обычная салфетка, отрываю, мочу водой и потом только его протираю. Потому что он после улицы заходит, ну, очень грязненький. Отлежался, поспал и теперь пришел есть. Так, а я посматриваю, чтобы на улице вновь не начался у нас ни снег, ни... Папа не увидел, наверное, что у меня картошка уже думает, закрылись мы. Ни снег, ни дождь, потому что я картошку поставила здесь, остужаю. Мне осталось только картошку дорезать уже и в салат, и в окрошку. И я начну делать творожную пасху. Из года в год только я делаю творожную пасху. Это моя прямая обязанность. А Вика будет красить яйцо вместе с Сонечкой. Мы с мамой сюда перебазировались. Будем каждый свое дело делать. Пустые места вот в эти выложим. Булочки. Так, а Вика, Сонечка, им вот этот стол нужен, чтобы уже Да, приступать вот к тому, вот чтобы сделаем. яйца красить. В мае надо съесть. Ты громко. Надо стал у стенки стагобой. Девочку немецкую заметил наш солдат на пыльной мостовой. У столба таша одна стояла, в голубых глазах застыл испуг, а куски свистящего металла смерть и муку сеяли вокруг. Как он вспомнил, как, тащая следом, он свою дочурку целовал. Может быть, отец девчонки этой дочь вот одну расстрелял. И сейчас в Берлине под обстрелом полз боец и телом заслоня девочку в коротком платье белом осторожно вынес из огня. Скольким детям возвратили детство, подарите радость и весну, эти рядовые армии советской, люди, победившие войну. И в В Берлине праздничную дату был
стоит как символ нашей славы, как маяк, светящийся в огне. Это он, солдат моей державы, охраняет мир на все дни. От души. Умница. Молодец. Это к 9 мая мы учим. Все, она уже выучила. Ну, там чуть-чуть еще кое-где надо подсказать. Ну, а последние, я так понимаю, 2 четверостишия, это просто от души прям Это шло. просто Вот, то, что вот можно все, дома так видно. Ну, расслабиться. это дома, понятно, это дома. Там понятно, что потом ближе к делу все, чтобы все как надо. Вот. Ну, все, практически все. 2 подсказочки, это уже Это ерунда. уже всё, да. Все, давайте, девочки, ваш процесс окрашивания. Всё, Сонечка, я ставлю Ага. яйца варить. Собиралась? А, еще только варить? Да, а ты как А, так это я еще буду наблюдать, как вы это делать будете. А я на Пасху себе поставила, в общем, яйца там. Я вот по этому рецепту делаю Пасху творожную. Это полностью масса творожная. И потом формочка такая у нас есть, но я потом, наверное, ее покажу. Красненькая такая вот. Ну, в общем, покажу. Да, с крестиком, ага. И потом туда все укладываю и в холодильник. Пресс ставлю и в холодильник. Угу. Все. Хорошая шапочка. Все, потом мы с тобой, хорошая Сонечка, шапочка. сделаем Ой, глазурь. солнце так падает, как будто они темные. Видишь, как на экране? На самом деле они бледнее Отойди, гораздо. отойди. Отойди, дочь, теперь надо убрать. Фотографировать, когда с этой, с глазурью. Да я потом и с глазурью сфотографирую. Все. Так, краска у нас Сонь, мы с тобой рано приготовились, еще яйца не закипели. такая, такая, такая. В тюбиках это 2 перчатки сейчас. Сонечка, ты наденешь. Ну, подожди, это не сейчас, это пока. Нет, это... давай, всё. Ой, у нас прям подготовка к тому, чтобы жарить яйца. Это с самого утра началась. Ребенок уже не выдерживает. Так, у мамы уже здесь тоже завершающий момент. Мяско она порезала, чеснок, перец и сейчас будет разливать. Здесь, разумеется, желатин она добавила, потому что мы, во-первых, не было рульки, мы в городе ее просто не нашли рульку. Ну и как-то вот так вот, в общем, делаем и делаем. Вот, а это мне надо сейчас теперь распределить на крошку все и на салат. Тоже по холодильникам. Вика там с Соней, в общем, красит яйцо эмоционально. Доченька, нравится? Да. Держи. Да? Так, держи. Ты что делаешь? Ой. Капаешь? Подожди, что-то не то, да? Подожди, что-то... Ой, сейчас еще я вам тут мешаться, Подпортилось наверное, у буду. меня. Поэтому я вот Давай. хочу показать, какие цвета получились. Капай, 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 капай. Еще, И еще, здесь еще, еще. как Все, раз. все. Угу. Что, яркое? Нет, давай еще. Все, все. Угу. Видишь, сейчас накатаем. Ой, какое-то Это, ну это какие? Да, это с перламутром яйца. Видишь, оно как с перламутром идет. Ага. Вот. Так, давай следующую краску. Так, хочу дальше Нет, уже следующую. сколько. Вот эту вот. Сейчас я тебе ее. Вот эту. Давай. Здесь ее. Все, совпало просто вот все тарелочки, это весь бульон и есть, который вот со скороварки. Скороварка на 6 литров, там чаша. И получилось вот такое количество холодца. Я думаю, ну вообще в самый раз. Единственное, вот эти, это мы угостим. Нам, слава богу, есть кого угощать. Это уже сами съедим. Так что вообще супер. Мне 6 яиц надо, вареных. Отложи, пожалуйста. Ага, сейчас я отложу. думаю, двоих Ой, вот у нас а я вот хотела большие. поотрезать. У нас такая вот. Мы покупали. Я не помню уже точно в каких магазинах. Ой, я даже говорила и писала. Ну, вот вылетела уже из головы. То ли в Монетке, то ли В Монетке ты говорила? в Магните. А, что-то в Магните, а что-то в Монетке А, мы брали. Все, точно. Вот так вот вспомнилось. Сейчас буду отрезать. Единственное, мы не купили никакую такую вазочку вот небольшую, чтобы поставить. Не знаю, сейчас что-то будет, это придумаю. И вот такие цыплята. Это салат из печени, он такой корейский, будет остренький. На канале Гусариха дома есть рецепт. Подробно там рассказывала Вика с мамой, как делается этот салат. Все, сейчас еще сюда лук, уксус
И он должен промариноваться ночью. И завтра он уже будет очень вкусный. Ну, я уже приступила к тому, что делаю творожную пасху. Вика сейчас будет безе делать для того, чтобы вот здесь вот сверху шапочки украсть у куличиков. В общем, у нас продолжается подготовка к Пасхе. Через сито, да, перетирала? Да, через сито. Все как вот. Прям хорошо. Угу. Вот. Ну и все. На сегодняшний день все. Всем спасибо, до свидания и пока. Всем до свидания и до завтра.